подвески. Вы приезжаете на СТО, мастер производит диагностику, все вроде нормально. Но стуки по-прежнему сохраняются и исходят от рулевой рейки. Следовательно, мастер делает проверку рулевых тяг. Вот они здесь находятся, то есть рулевых наконечников. И получается, в конце концов выносит вердикт: замена рулевой рейки. Ну а далее идет подсчет стоимости запасной части и стоимость ремонтных работ. Итог получается более чем на 30 тысяч рублей вам придется раскошелиться. Но не торопитесь с выводами, так как 80% наших клиентов, заказав рулевую рейку на свой автомобиль, в процессе замены обнаруживают, что злополучный стук исходит совсем не от рейки, а с рулевого кардана. Вот он здесь у нас лежит, и в частности с крестовин. То есть в рулевом карданчике вот и сверху, и снизу есть вот такого вот рода крестовинки. Здесь вот тоже она расположена. Вот. Соответственно, получается, крестовины сами по себе вот довольно маленькие, вещь как бы недорогая, но вот является причиной такого стука, да, дефекта. Соответственно, при определенном пробеге или же после жестких условий эксплуатации они выходят из строя. С одной стороны, радость, да, так как рулевой кардан имеет стоимость в разы ниже, чем рулевая рейка. А с другой стороны, вам теперь предстоит баталия с возвратом этой самой рейки и расходы по работе, по установке. Так что прежде чем сделать покупку, покажите мастеру данное видео и проверьте отдельно рулевой кардан. Успехов в ремонте, удачных покупок вам!